Что такое может быть? Подчихивает иногда. Слышно из глушителя и слышно двигателя. Даже чуть-чуть пришлось оборотов подбавить, потому что глохнет. Здесь чих, и в глушителе чих. Зажигание. Здесь чих. Там и здесь. Что это может быть, если даже это зажигание? Здесь стоит электронное. Какое? Кто знает, что это такое за зажигание? Если убавить немножко обороты, он при чихе он глохнет. О, перебои вот в каком-то котле есть. Там цих-тук-цих. Кто подскажет, что это? Если, например, у нее стоит электронное зажигание какое-то, неизвестно.